Всем привет, с вами я Скай. И на днях я увидел в Телеграме про одну девочку. Ее застрелил сумасшедший сосед. Куда мир катится, я не понимаю. Короче, девочка со своей семьей переехала в новую квартиру, они там делали ремонт. И из-за того, что там шумело, ну типа вот это вот все ремонт, вот, то соседа это бесило. И эта девочка была одна дома, и, короче, она снимала там ТикТок свой, вот, говорила, что вот там сосед слишком буйный, там всякое такое. Короче, ребята, всем привет, у меня сейчас жесть история. У нас там сосед, он пьяный, он, короче, стучится на дверь, всю ломает нафиг. Он уже несколько минут здесь стоит, стучится, орёт, матерится. Мне страшно, блин. Он вообще, мне страшно. Я с братом младшим, старшим, и там еще ремонт делают. Папа ушел в магазин. Я не знаю, что делать, короче. Он нам сейчас дверь сломает. Жесть просто, капец. Мне очень страшно, у меня сердце бьется, жесть. Я боюсь, у меня просто... Теперь он сначала прям долбился, будто ногой, а теперь вот, долбится. Долбится, это прям слышно. Это очень жестко слышно. У меня просто башка раскалывается. И взял просто пистолет и застрелил эту девочку, потому что там никто не открывал двери. Просто убил ее. Но она до смерти сняла ТикТок, как там этот мужик ломится, ей страшно там. И потом выложила это в ТикТок, и через полчаса этот мужик ее убил. Ай, господи, куда мир катится, я не понимаю. Просто этого мужика задержали, ну и допрашивают, всякое такое. Ладно, всем пока, с вами был Скай, подписывайтесь на мой канал. Вот такая вот история, ну как не история, просто новость, так скажем. Вот, ну, всем пока.